мои. Ну, как всегда, голубятня рано утром убрал, голубей покормил. Голубей покормил. Что-то я захворал. Да, значит, недавно, если помните, когда там из ребят задали вопрос, что умные голубятники говорили, что на птенцах голубей надо плохо кормить, меньше кормить. В общем, тогда я объяснил, что голубей надо нормально кормить. И если вы внимательно смотрите мои ролики, то я постоянно про корм говорю, как надо кормить голубей. Значит, есть мнение, что голубей надо давать 20 грамм. Надо давать 30 грамм. Ну, сотни раз, наверное, про эту тему я говорил. Все равно приходится, опять же, да, там, возвращаться к этим мелочам. Значит, дорогие мои, голуби – живой организм. Один может 20 грамм покушать, ему не хватит. Другого может быть перебор. А третий может и 50 покушать, ему не хватит. То есть, вот как мы. Один из нас может иметь весом 100 килограмм, иметь 100 килограмм веса, есть маленькую тарелочку ши, ему достаточно. А другой маленький такой, такой, в общем, хиленький, может и 3 тарелки навернуть и не наедаться, понимаете? Поэтому по грамму не определяют, сколько надо давать корма голубям. Корм дается по времени. Насыпали кормушку. 15-20 минут прошло, в кормушке должен оставаться один ячмень. Вот, видите, вот только ячмень остался. Все остальное они съели. Вот, видите. Почему только ячмень? Потому что голуби хуже всего едят ячмень, но она очень полезная. И вот недавно там один из этих там, значит, надо перекормить, короче. Я говорю, слушай, дорогой, ну я сказал, что не докормить нельзя. Но я же не сказал, что перекормить надо голубей, понимаете? Дорогие мои, поэтому, ну как бы повнимательнее побудьте. 15-20 минут. Вот как нам дается полчаса обеда. Точно так же и на столе должен остаться десерт. То есть еду поели, а должен остаться десерт. Когда весь день в голубятне корм насыплен, это очень плохо. Когда голуби недоедены, это опять плохо, понимаете? Так надо все делать правильно. Поэтому еще раз, 15-20 минут. Голуби должны убирать полчаса. Когда на птенцах, там много птенцов, там вы не гонитесь за результатами. Полчаса должен остаться голый ячмень. А ячмень потом они начинают потихонечку таскать. Те, которые остались голодными, они вынуждены. Точно так же ячмень помогает для закрепления живота, желудка. Когда голуби начинают поносить, вы начинаете кормить голым ячменем, оно пропадает у них, желудок закрепляется. Даже уже испаровалось. Вот это чудо. Да, ну у нас как есть? 2 вида веника, да, есть. Есть метла, есть веник. Есть метла, есть веник. Ну, метла это как у павлинов хвост. А веник вот, залетел ко мне. Чудо, наконец у меня уже и голуби с хорошим голубятнем. Ну как поняли, не то что залетел, еще успелся скажите, спароваться уже, да еще и с кем? Сыном с одноперым, голубочку такую хорошую. Ну это из этих щириков. Щирогохвостый, видите, модный, красивый. Чудо. Я их называю вениками, некоторые называют портянками. Почему веники? Потому что, вместо хвоста, как как веник в жопе воткнут, короче. У него, по-моему, 17 перьев на хвосте. Я сейчас покажу вам пищалку. Видите, с 12 перьев. И вы посмотрите, насколько будет широкий, смотрите, насколько широкий 12 перьев хвост, даже пищалка, чем там, 17 или 18, по-моему, 18.
Так, ну я его сейчас выкину. И еще и покажу, что количество перьев на хвосте, ничего хорошего не дает вам. Многие думают, если там много перьев, то хвост будет широкий. Нет. У него хвост в небе будет открываться меньше, чем у 12-перых. То есть, если у 12-перых пойдет на 180 градусов и выше, у этого 180 даже не будет. То есть, вот она. Скажем вот так, да, вот. Сейчас отдалю. Вот она. Вот у наших будет вот такой, вот хвост так откроется. Даже больше откроется. Вот так. Знаете, с 12 перьями, как веер откроется. А у этого откроется вот так. Понимаете? Вот так. У него даже на 180 не откроется. Ну, покажем мне бы. Ну, естественно, мне абсолютно нахрен не нужен. В общем, во-первых, я держу чисто армянскую птицу, ну и во-вторых, эту птицу я как бы породу не могу называть, понимаете, это помешать бульдогству, это, да, с носорогами сказать, что это порода, конечно, нет. Значит, сегодня у нас погода такая хорошая, замечательная, сейчас посмотрим, ветер какой у нас. Да что ж такое? Скорость ветра в Волгограде. В Волгограде сейчас ветер северо-западный со скоростью 8 метров в секунду. 8 метров в секунду, 4 градуса, 63 осадка, даже ночью минус 4 будет. 8 метров в секунду, дорогие мои, это почти 30 километров в час скорости. Ну, если для взрослых голубей 30 километров в час скорости нормально, то для пищалок это очень много. Сегодня я буду проверять тех пищалок, которые еще до крыши долетели. Хотя один из этих, желтенький такой, где-то, чудила. Вот он, малышок. Он умудрился вчера уже и круг давать. Это от красного белого, вот она, папа, мама, помните, зимой у меня был пескончик желтенький, который мне очень понравился. Ну, там были две, желтенький и чиль был черный. Сначала сам поймал чиля, а потом желтого не стало. Ну, желтого я как бы не покрывался, все четко. Это вот из этих же родителей, из зимних пескунов идет. Значит, вот его сегодня выпущу, вот этого красавца выпущу наконец-то. Ну, такое чудо, естественно, самое первое выпущу, посмотрим, что он покажет-то. Да, есть еще и другие тут еще есть малышня, которые тоже выпрыгнули, тоже надо проверять их. Задача их, ну, естественно, чиленка, Ганельджан, естественно, чиленка тоже выкинем. Ороджан, вот красная шея от бессмертных тоже выкинем, вот она, видите. Вот этих мелочевок выпустим, но этот еще не дотянет до того. Это еще маленький. Этот маленький. Вот этого такого чудика выпущу тоже, посмотрим. Мрамораши, мраморохвосты, посмотрим, как дотянет, хотя тоже маловато он. Вот тут один сидит, вот видите, вот этот один, по-моему, рядом одна гнездка должен быть. Да, ну вот видите, вот у этого одно кольцо, вот его тоже выпустим. Тоже выпустим. Посмотрим. Их задача будет долететь до моего дома. Не время показывать, ни то, ни другое. Они пропадать, долететь до моего дома. Вот это будет их задача сегодня. Я сейчас на паузу поставлю. В общем, ну и из тех, которые тоже уже как бы с мелочевок, тоже несколько штук выпущу, и этих же выпущу, посмотрим. Вот этот красавец, вот его тоже выпустим. Одна гнездка тоже выпустим. Где такой, чулочками, малышок тут есть. Да, ну это вообще сказка. Кстати, я его отсадил, кинул в голубятню. Успел уже сбритнуть тут.
Вон один голубь рядом стоит рядом, второй стоит. Очередь выстроились. Да, ну как бы вот так. Сейчас поймаю, покажу. Так, дорогие мои, ну поймал я 15 штук пищалок. Так, дорогие мои, ну поймал я 15 штук пищалок. Сейчас начну потихонечку выпускать. Блин, думал я снимаю, а снял на паузу. Ну, черного я выпустил, нету его. Нету, все, полетел. Его нету, куда-то побахнулся. Думает, нахрена мне тут? Мне в другом месте хорошо кормит. В общем, сейчас вот этих мелочевок. Оп, электриков. На провод. Молодец. Электрик. Иди сюда, красавец. Вот. Ну, полетишь, полетит. Полетишь, полетит. Вот этот желтенький моложе, чем этот, который сел. Понимаете? Намного моложе. Вот еще мелочевка. Вот он, мелочь, мелочь. Это тоже чувственький. Это одна грязка. Это летает. Какой малыш. Мелкий. Мелкий. Но малый да удалый. Кстати, у меня Сапсан еще работает. Вчера он конкретно атаковал. Я думал, скворцы прилетели, но походу нет. Так, ну вот этот, который был домой. Дикарчик, связарчик. Лачапа. Еще раз, дорогие, ну дикарят по полной. Дикарят по полной. Один он даже умудрился. Но этих как бы я уже проверял, я их выкидывал, кроме желтенького. Кроме желтенького. Последних. Пускать. Видите, как уже одну проверку прошли. Ах, нет, этого тоже я уже выпускал. Ну, как дикарят. Такое ощущение, как будто сейчас Яша будет атаковать на них. Конкретно дикарят по полной. Вот он что творит. Вон они. Умудрились еще приподняться. Дорогие мои, это вот те прищалки, которые как бы я... Это вот новых буду сейчас. Толстожопеньких посмотрим, долетят. Вот до крыши долетел. До крыши долетел. Ну, вторые еще здоровее. Одна гнезка его. Походу. Вот тут этот белоголовый сам полетел от хомячилочки. Вот остались вот. Наверное, черенок. Сейчас посмотрим. Пушатый еще. Оп, долетишь? А, не долетел. Так, что такое? Тут Яша, что ли, тут? Не пойму. Такое ощущение, как будто атака идет. Не вижу. Но он может и за секунду появиться. Ох, красавцы. Вот это красношеечка от бессмертной сестры. Молодец, полетел. И вот этот от стариковского внука. Вот она
висит он. Или тоже улетел. Улетел, дорогие мои. Неплохо. Что там? Вот там орел какой-то. Дорогие мои, ну такое ощущение, как будто атака идет. В буквальном смысле, как будто атака идет. Да. Но это все пищалки. Тут нет ни одного взрослого гуру. Смотрите, что творят. Вот они. Ну откуда они это все знают? В этом мраморнике. Так, упадешь все-таки. Да, пошел он туда на провод. Один, два, три. Теленок соскочил, наверное, да. Ну, так видите, замечательно. А, вон там еще один сидит. 4. Ну, из них... Это кто, теленок туда долетел уже? Сейчас надо дайте посмотреть. А, вот он, теленок. Сейчас потяну. Вот он. Ну, эти летают, дорогие мои. Эти летают. Ихние ровесники у многих еще в гнездах сидят. Не то, что на полу, а в гнездах сидят. Возраст этих пищалок чуть меньше месяца, чуть больше месяца. Даже 1,5 месяца среди них никого нету. Никого нету. Внизу. Вон, черненький пошел сесть. Молодец. Молодец. Так. А вон еще один там сидит. 5 штук сидят, и 6 по-моему, туда упал. Ну то и. Знаете, а вон он там сидит на проводе. 6-й там. Сам соскакиваешь. Молодец. Видишь летать? Эй, это его первый полет. Опять туда. Опять. Молодец. Молодец. Ну а это чудо. Чудо ушел из концами. Вот сейчас появится. Там дикарчик может идти. В принципе, скажем так, неплохо. Скажем так. Ну, сейчас я там несколько кругов висядет. Вот там раз, два. Сейчас потяну максимально. Вот раз, два, аж куда ушли. Вот тут двое опять. Рассыпную все. Рассыпную больше было. И больше было, только я не вижу. А вот черненький. Вот еще один. А вон раз, два, три. Вон 4-й. Вещалка ушел уже даже. Молодец. Для пищалки самостоятельно. Ну быстро летает, очень быстро летает. Дикарем по полной. Полный дикарь там. А вон еще один выше. Молодцы. Ну, что сказать? Что сказать? Замечательно. Пример голубям неба. Теперь надо, чтобы они все долетели. Вот что вытворяют. Дорогие мои, это все пищалки. Смотрите, что вытворяют. Смотрите, что они вытворяют, пищалки. Откуда они знают, как надо им летать? Это желтенький, походу, пескончик. Да, чудо будет. Все-таки. Все-таки. Вон один выше. Ну, 5 штук прямо достойно повели себя. Это что это?
тетер или пустельга? По-моему, пустельга. Нет, это не тетер, это пустельга. Он похож, вот за что они дикарили. Это не сапсан, это не этот. У него крылья как у сапсана, а хвост как у тетерятника. Это вот эти пустельга, чеглок, миглок, вот из этой херни. Ну, напугать они могут голубей. Ну, чтоб голубей взяли. Да что ж мне сказать, вон пищалки летают, пусть берет. Уж если вы этого видите и не понимаете, так, все-таки 2, 3, 4, 5, и еще трое туда ушли. Вот эти первых, которых начала тренировать, они уже себя достойно показывают. То есть 8 штук из этих уже нормально. Можно сказать, эксперимент, экзамен сдали. Да, ну прямо чудят, конкретно чудят. Мне очень нравится. Очень. Даже очень нравится. Вот еще один выстрел. Вот он падает. Молодец. Ну где-то ящура. Ящура должен появиться сейчас. Ну эти тоже соскочили оттуда. Там сорока села, соскочили, опять мы пошли туда сесть. Челенок и беленький. Вот, еще к ним дикарь прибавился. Сизарчик вот этот. Один вот туда улетел. Остальные мотаются, дорогие мои. И неплохо. Остальные мотаются. Раз, два, три, четыре, 5. 5 и ту сторону несло ветром еще. Это я максимально потянул. В принципе, нормально. Тянем максимально, чтобы видно было. Но не по-детски сейчас они летают. Молодцы. Опять здесь шестой туда ушел. В ту сторону. На большой круг пошел. Побежка. Вот так. Чудо. Ну, теперь надо будет дождаться. Все ли долетят до дома? Или не все? Ну, 15-16 вот это чудо было. Такой супер-пупер велик. Один сидит тут. Блин, да глаз не оторвать. Вот что они вытворяют. Вот. Рассыпались опять. Вот один, вот второй, вон третий. Это пищалки, вон четвертый. Это я максимально тянул. Так, куда это делся? Да хрен его знает. Прямо конкретно, да, он как торпеда, вот пятый. Как торпеда летает. Это называется мозги, дорогие мои. Это все заложено в них генетически. Но желтенький пескончик, тьфу-тьфу-тьфу на тебя. Тьфу-тьфу-тьфу на тебя. Один не выжил. Вон, вороны поперли, походу. Яшка сейчас придет. Сейчас посмотрим. Да. Аручан, это вот этот, от Хамушейки сына. Тоже. Вот их такие. Ну, один чернохвостый, второй перый, щечка. Вон опять. Это красненький пескунчик. Это от белокрылого. Это от белокрылого чудила. Ну, трое зато там сидят. Засранцы. Да, ну по полной дикарят, молодцы. Я думал, уже эти прилетели, скворцы прилетели, но вчера как раз с Араиком разговаривал.
Резко голуби соскочили, пошли. И смотрю, ящик гоняет там вовсю. Но так и ничего не смог сделать. Вот как летел, как торпеда летел. Дорогие мои, 8 метров в секунду ветер. И они против ветра, смотрите, как херачит. Это пищалки. Не хухры-мухры. Это не взрослая птица. Молодцы. Летчи. Не, так и не сели. Так и не сели. Пошли на посадку, но так и... Вот он, кто такой. Вот он. Вот он, Яшулька. А нет, это не Яш, это этот. Это типа утка или журавль, что-то такое. Большой. Нет, это не сапсан. Это сапсан. Нет, дорогие мои, это дикая птица. Но все равно дикарят они. Ну, вроде пошли на посадку, но так и не сели. Так и не сели. Опять начали. Вот как сидел один, так и сидит. Так что, дорогие мои, мир, голубям небо. Посмотрим к вечеру сколько. Ну, я еще буду тряхать в течение дня. Чтобы они все летали. Еще раз, их задача не пропадать. Так, дорогие мои. Оп. Скинул. Двое вон, куда сели. Один туда, один сюда. Значит, ну, того чужака как бы я не увидел. Куда он пропал, не знаю. Могу сказать, еще лучше, что пропал. Периодически в течение дня голубей я дергал. Вон еще один, походу, туда пойдет. Вот. Это членок. Членок. Да, еще четверо. Ни хрена себе, четверо аж туда пошли, сели. Так, значит, 14 штук было здесь. Я с Арайком, когда разговаривал, опять дернул. Но время уже почти 5 часов. Сейчас еще и Яшка был, ушел. Но я камеру не брал тогда. Ну вот, короче, вот этот, который... Хорошо, вот он аж опять куда улез. Ну, ветер сильный также. Прямо летит не по-детски. Ну и эти тоже, в принципе, достойно. Вот собирается. Это кто, желтенький пескончик? Да, желтенький. Желтенький. Ну, четверо вон туда пошли, сели. Охренеть, стоит одному куда-то падать, а остальные тоже. Дорогие мои, все вот эти пищалки. А самые кайфовые, когда вот иной раз... А, вот он, членок. Ну, видишь, мозги есть. Самое кайфовое, это когда вот там даже кидаешь, кинешь название, проверка пищалок, и все равно находится балбес, говорит, а где бой? А где бой? Где бой? Да, такие тоже бывают. Вот он как он камнем летит. Молодец. Ну как бы вот так, дорогие мои, мир. Это 4, 5, 6, 7, 8, четверо там, 12, еще 3 штуки должны быть. Мотается их. Уносит то туда, то сюда. И все это пищалки, дорогие мои. Пищалки, которые должны сидеть в гнездах. Но они уже что делают? Что делают? Он уже летает и не пропадает, да? Чудика. Да, он туда лучше на крышу. Ну, как бы вот так, дорогие мои. Еще раз медленно. О, вон там чернохвостый уже переворачивается. Чернохвостый. Чернохвостый — это мелочь конкретная. Он камнем летит.
да, еще и бьет. Молодец. Но черный один от этого. От лобик челя. Ну, как бы вот так. Удачи всем.